Нет. Проехал воду, смотрю сушу. Но опять здесь глубоко спускаться, толк никакого. Ай? Смотрю со всех сторон. Ё, я не знаю даже, Серега. Я бы вылез из машины, пошел пешком, ну, я имею в виду между деревьев где-то что-то искать. А здесь-то я не могу, в том-то и дело. Допустим, я бы дошел вот напрямую до высоковольток, там посмотрел, потом вернулся бы к машине. А здесь-то нет возможности. Я хер его знает, я уже запутался. Я уже весь сосредоточен на каждом кустике, ёпта. И нихуя не нахожу я никакого намека. Столбы там были в деревне эти, но они освещение хули. А эти нет, ничего мне не дают. Никакого намека. По крайней мере, мне тут. У кого спросишь? Народу никого. Так, смотрим здесь. А? Дай жди сейчас. Я бы здесь посмотреть, блядь. Якутск, ты чё, Серега? Смотри, Серега, вот я еду совершенно, вообще газ отпускаю, да, качусь. Ни хера я не вижу намека. Если человек будет просто ехать, это я уже, блядь, мне просто нахуй интересно, где намек. Ну, на объездную. Ну, ты хочешь сказать, по понтонам надо было ехать? Ты сам говоришь, там не проедешь. Нет, я просто смотрю. За барабулом. Барабул мы начинали в барабуле. Ты очумел, Серега? Ты сейчас смеешься, что ли? Так, ну здесь я просто конкретно не нашел.
Дело в том, что когда трясет по сторонам-то, блядь, можно ничего не заметить, блядь. Если бы... Подожди, сейчас. Так, тут зеленая полянка. Блять, мышка, сука. Да что такое? Так, мышь. Весь нет. Ну да, здесь я, допустим, вылез бы. Так, вон там лысовато как-то. Какая-то лысоватость. Так она и здесь лысоватость, ёпта. Есть. Давай чуть-чуть подальше проеду еще, блядь. Вот она, сука, да? Сука, вот она, да? Нет, это бревна. Мост ебаный. Ебать его копыта. Серега, ты думаешь, люди увидят его? Или просеку хотя бы побольше? Она же почти за это. Заросшая, ёпта. Блядь. Представь, я к каждому кусту присматривался. Ну, кто так будет, как я, присматриваться? И это еще ты мне сказал, смотрим внимательней. Я вообще изо всех сил просто смотрел. Они не найдут, Сережка. Ты смотри, ее не видно почти. Я смотрел изо всех сил. И я тебе говорю, еще плюс ты сказал, смотри внимательно. И никто же никому не скажет так. Может быть, все-таки как-то по намек побольше чуть-чуть сделать. Ёбаный урод. Смотрим назад. И отсюда ты видишь, что дорогу практически не видно. Фу, блядь. Полегче, полегче, да, Серег? Но вот я сомневаюсь, что кто-то ее найдет, блядь. Ну, Серег, то ты че? Вот висит, Серег, видишь? Смотри, земля висит. Нет, белая, видишь? Так, а здесь что? Здесь это зеленое висит.